Катюша, родина, землянка, под баян. На сцене актового зала хор «Все любя». Концерты, посвященные Великой Победе, проходят ежегодно и стали уже доброй традицией. Школьники вспоминали военные песни и с удовольствием подпевали. Мне понравилось петь песни с ветеранами. Ну, я чувствовала какую-то ответственность. Но мне нравится, как они поют, эти ветераны. Достаточно красиво. Ребята должны знать, что было не только во время войны, но и после. Когда не возвращались отцы, когда матери в одиночку справлялись с домашними делами. Важно помнить и чтить тех, кто отдал свои жизни за чистое и светлое небо над головой, уверены школьники. Хотелось бы, чтобы чаще вспоминали о войне, о ветеранах и о всех подвигах, которые были на войне. Помнить историю значит меньше совершать ошибок в будущем. Поэтому и подобные встречи не прекратятся. Они проходят во всех школах.